Я убила Феликса. Никогда себе не прощу этого. Почему у меня все через жопу? Какая же я невезучая. Юце, хватит, прекрати. Прекрати уже. У меня уже голова трещит. Как же она меня раздражает. Мне даже как-то жаль Феликса. Юце, захлопнись, я сказала. Достаточно. А чё ты на неё орёшь? Видишь, у человека горе. Она только что потеряла любимого. Отвечаю. Что-что? Я говорю, хватит уже ныть. Феля не зажмурился. Но ты-то почём знаешь? Потому что я лучше всех его знаю. Если он окочурится, я тоже умру. Если с моей девочкой что-нибудь случится, я убью тебя, сваха. Но не раньше, чем я тебя. Хватит уже. Проблему надо решать, а не устраивать рамсы. Я вам уже всем сказала. С ним все в порядке. Он еще всех нас переживет. Если с моим Мишаней что-нибудь случилось бы, я бы тоже этого не пережила. Чипун тебе на язык, блин. Я пока что живой. И зажмуриться у меня нет в планах. Это радует. Муси-пусечка ты мой. Жмякай на лайк. Чтоб тебе, Минхоша, ты что творишь? Умереть захотел? Ну это полный пиздец. Почувствуй нашу любовь. Не ожидал от тебя такого. Если ты еще раз что-нибудь эдакое выкинешь перед девочками с G-Idol, на одного участника скизов станет еще меньше. Я ухожу от тебя, Хёнджин. Оставайся со своей Джису, если она тебе нравится. Ну чё ты сидишь? Иди за ней и верни ее. Ты заварил всю эту кашу. Еджи! Не уходи, прошу тебя. Останься со мною, ты мне очень нужна. Ой, даже не знаю, прощать тебя или нет. Что-то я сомневаюсь. Ну ладно, как хочешь. Стой, я же пошутила. В жопу эту гордость. За таким парнем не грех побегать. Ред. Погоди. Сейчас она будет такое вытворять со своими волосами. Знаю, я уже 3 раза смотрел за этот месяц. Обожаю ее.